Просто попробуй делать свою дурную привычку осознанно. Ведро мороженого под YouTube съедаешь? Расскажу, как это сделать так, чтобы больше не хотелось. Меня зовут Ульяна Токарева, я практикующий психолог, и я расскажу тебе просто о сложном. Подпишись. Ты съедаешь ведро, потому что делаешь это на автомате, залипая на видос и игнорируя сигналы своего организма. Твоя задача отложить телефон и есть. Ни с кем не разговаривать, не крутить внутренние диалоги. Просто есть. Поверь мне, так ты насытишься очень быстро. Это работает с любыми привычками от курения до навязчивых мыслей. Используй!